Так а в чем душесчипательность, если мы еще не купили? Вот это надо было нахуй прямо передачи писать. Не совсем проверишь, солнечная сторона, насколько жарко, да, с утра? Мне кажется, что нормально будет. Дамы и господа, здравствуйте! Сегодня тот самый знаменательный день, когда мы едем подписывать документы, ну и, собственно, платить за нашу новую квартиру. Сейчас нам удалось с утра взять ключи, чтобы прийти все замерить, потому что сделка будет после обеда, и потом уже, так как темнеет рано, мы ничего толком замерить не сможем. Естественно, света в квартире нету. Чтобы можно было планировать количество стройматериалов, которые нам понадобятся для того, чтобы сделать ремонт, посмотреть, куда мы предположительно сможем установить розетки, включателя-выключателя света и так далее и тому подобное. Ну а также снять это все дело на видео, чтобы можно было предоставить это работникам, которые будут делать ремонт, чтобы не было необходимости каждый раз новых людей вводить для... Чтобы показать объем работы, чтобы не приводить каждого работника сюда, чтобы щупать стены, а чтобы вот показать, что стена вот выглядит так, вот здесь такие вот зазоры, чтобы не надо было ему самому ходить, мерить и видеть это. Потому что это тратит наше время и его время, но в большей части наше время. Квартиру замерили. У нас есть план со всеми размерами для просчетов, чтобы высчитать, сколько же нам материалов нужно на те иные работы, какую мебель... Давай так, это вообще говно, а не ролик получился. Сделали все необходимые замеры по квартире. Спустились уже в офис главный, где нам надо было подписать. Что нам надо было подписать? Мы подписывали внутренний договор купли-продажи, он чем-то похож по своим пунктам с нотариальным, просто у них, видимо, какой-то такой внутренний круговорот этих всех бумажек. Плюс мы подписывали квитанции за установку газа и за вывоз строймусора, точнее мы оплачивали все эти действия. Ну, а мы, как обычно, стоим в тянучке по дороге, которая ведет к нотариусу, к тому же, к которому мы ездили неделю назад, чтобы продать квартиру, и теперь мы едем к нему же, чтобы купить квартиру. Вон наш нотариус, у нас есть еще 10 минут, и мы за это время успеем покушать какую-то сушу, потому что очень голодные уже. Не реклама, деньги не заносили. Локшина. Мы снова здесь у того же нотариуса. И здесь все так же есть вот эти конфетки вкусные, которые мы сейчас все съедим. Несем бухлишко в отдел продаж. И как четко подметили, только у нас в стране за то, что ты купил квартиру и к тебе просто отнеслись как к человеку, ты должен благодарочку отнести. Ну как должен, у тебя есть просто чувство того, что ты хочешь этого человека поблагодарить. Несмотря на то, что ты как бы несешь немалую сумму, ты это покупаешь, да, они в принципе по умолчанию должны к тебе хорошо относиться. Но в нашей стране не так. Поэтому когда к тебе хорошо относятся, у тебя такое чувство, хочу сделать что-то приятное. Ну вот, мы из этих. Сделка прошла, мы выехали от нотариуса, едем домой, вернее не к себе домой, а мы едем за город, там где нам придется провести еще, ну по нашим подсчетам, наверное, хотя бы месяца 2, пока будет делаться ремонт. За этим всем процессом мы будем обязательно следить и выкладывать его в максимальных подробностях. Оформление квартиры нам обошлось в $500, туда вошло услуги нотариуса, это там порядка $100, плюс еще $70 за газ. За подключение газа и за будущий вывоз строительного мусора тоже была определенная сумма. Это тоже $70. Ну и налог от непосредственно суммы первого взноса. Вот из этих всех цифр у нас сложилась общая сумма в $500. Это первые деньги, которые мы потратили на эту квартиру. Дзынь. Деньги плюс первый взнос. Плюс первый взнос, да. Мы выложили 80% суммы и взяли рассрочку на год. Все, едем домой. 4:30 вечера. Нам еще километров 25 ехать туда, где мы будем жить до того момента, когда ремонт закончится. Природа. Доброе утро, господа. Вот так выходишь с утра, красота, природа, свежий воздух, можно кофе выпить. Осенью тут, конечно, все некрасиво, цветы не цветут, ягодки не растут. Мы, откровенно говоря, рассматривали и покупку дома или земли при продаже
квартиры. Но, естественно, этих денег на хорошую покупку бы никак не хватило. Поэтому, возможно, это будет второй сезон нашего переселения. Через годик, может быть, через 2. Наступило в колхозе утро. И тем временем, пока мы живем в этом прекрасном доме, нам нужно сделать заезд, дорогу для нашей машины. А вернее, для нескольких наших машин. И для этого дедуня сделал недавно вот такие вот ворота. Потому что ворота у нас были только там. Но когда машин стало немножко больше, вот здесь вот живет бабунина машина, пришлось сделать ворота. Как мы делали ворота, этот процесс я не снимал, в нем ничего интересного нету. Приварили вот такие вот две вещи. Сделали каркас ворот, петли, все такое. Вот так вот выглядят ворота. И вот такой вот у нас получился заезд, который раньше был таким вот подобием огорода. Здесь вот я взял, перекопал деревья, поперемещал немножко дальше. Точно так же кусты, чтобы машинам не мешали. И сейчас я заказал самосвал с 5 тоннами щебня средней фракции. И мы вот эту вот всю площадку сейчас засыпем. Нюанс в том, что я не представляю, что такое 5 тонн щебня. Мне кажется, что это очень много, но, наверное, сейчас окажется, что мы немножко вот так вот притрусим верхний слой. И на самом деле много особо и не хватит. Поэтому ждем, через минут 20 уже должен подъехать наш огромный самосвал. Вот такую вот оградку я соорудил, и посмотрим, дойдет ли щебень до этой оградки и насколько его хватит. A few moments later. Acting reckless, shining like the sun, baby girl, don't be selfish. Can you help me, baby? I can't help it. All the shit I've done, baby, all the shit I've dealt with. I'll be with my new bitch, ooh, acting reckless, shining like the sun, baby girl, don't be selfish. I can play this game, just playing for a while, need to find my way. Я что-то ожидал, что намного быстрее я справлюсь с 5 тоннами щебня, но получилось не так, как я рассчитывал. И еще бросать и бросать. Вот, еще куча осталась, машина никак не проедет. Хотя тут уже прям очень много заброшено. Так что 5 тонн для такой площадки это нормально. Утро следующего дня. И я вчера все-таки немного не успел доделать площадку. Разбрасывал, но 5 тонн оказалось намного больше, чем я рассчитывал. Ворота так и не смогли закрыться, потому что сил уже не хватило. Сегодня буду продолжать. Даже машине пришлось ночевать под воротами. Так что продолжаем. I can't help it, yeah, I'm selfish. Pieces falling into place like it was Tetris. Riding with my new bitch, flexing on my ex bitch. If you hit my phone, act like I don't get the message. Can you help me? Really, I can't help it. I ain't stressing, baby, I ain't stressing. Can you help me? Baby, I can't help it. All the shit I've done, baby, all the shit I've dealt with. I'll be with my new bitch, ooh, acting reckless, shining like the sun. Can you help me? Baby, I can't help it. All the shit I've done, baby, all the shit I've dealt with. I'll be with my new bitch, ooh, acting reckless, shining like the sun. Baby girl, don't be selfish. Видимо, надо немножко утрамбовать, потому что пока что мы тут прям загрузаем и буксуем. Тут таки слой, видимо, великоват, потому что прям хорошо въедается. Да, такие вот ямки мы нагребли. В любом случае, машина во дворе, и это лучше, чем на земле стоять. Мы буксовали при каждом заезде. Я привез 4 мешка цемента, чтобы залить немножко эту область, и она немножко подвязалась и меньше буксовала машина, потому что сейчас очень большой слой щебня, и машина вгрызается туда, и нету сцепления.
Жизнь в частном доме. Сколько знакомых не спрашиваешь, которые живут в своих домах за городом, все в один голос говорят, что в доме постоянно есть что делать. Что-то убирать, что-то вывозить, что-то обустраивать, чинить, перекладывать какую-то плиточку, газон и так далее и тому подобное. Я, если честно, всегда был сторонником того, чтобы в доме минимально было всяких огородов, всяких палисадников, такого всего бреда. Даже фруктовые деревья, я считаю, что проще поехать и за $50 купить килограмм этих яблок, чем высаживать свои, но натуральные яблоки в своем саду. Но когда ты живешь у родственников и у них уже есть сформировавшееся понимание, как должен выглядеть их дом, со всеми этими малинками, смородинками, немножко нужно участвовать в жизни этого дома. И сегодня я прям ощутил это, когда тебе надо повывозить листья, когда ты хочешь обустроить площадку, чтобы твоя машина комфортно находилась на территории дворика, чтобы она не на земле стояла, не грязная, не в болоте, не в черноземе. И, честно говоря, немножко подохренел, когда 5 тонн щебня попытался уравнять максимально по площадке. А сегодня, когда я еще и привез 4 мешка 25-килограммовых цемента, замесил их и поразливал по площадке. Я не уверен, что это сильно изменит ситуацию, но хоть немножко свяжет этот щебень, и буксовать я там буду немножко меньше. К чему я все это? Мы, помимо квартиры, рассматривали еще вариант покупки дома, и в случае, когда мы рассматриваем наш бюджет, то это приблизительно такого плана дом был бы, как в котором мы сейчас живем. Он был бы приблизительно в 20 километрах от столицы, тебе пришлось бы тратить время на дорогу. Он, естественно, был бы не новостроем. Скорее всего, это был бы участок с огородиками какими-то, которые нужно было бы переоборудовать, огороды снести, землю выровнять, обустроить площадку, чтобы завести туда искусственный газон или настоящую траву. Это все, естественно, были бы деньги, время, силы и так далее. Но при этом ты получаешь очень много плюшек, начиная от того, что ты имеешь большую площадь, чем за эти деньги в квартире, раза в 2, а то и в 3. Плюс твои машины, возможно, мотоцикл, они все находятся у тебя во дворе. Ухоженные, накрытые, чистые, отполированные. Ты не боишься, что кто-то их во дворе поцарапает. Тебе не нужно, как в моем случае, ехать до гаража минут 15 от дома. Ты всегда вышел, что-нибудь покрутил, помыл, отполировал, почистил. Особенно если ты любишь заниматься своими машинами, у тебя есть какая-то классная душевная машина. Вот у кого-то, например, есть Челик стоит во дворе, у кого-то Шелби, у кого-то очень красивый Pontiac GTO, которым хочется заниматься на выходных. В таком случае частный дом — это огромное преимущество, на мой взгляд. Вот такого вот плана домики. Это участок 6, возможно 8 соток. Дальше вот там можно видеть, что кто-то купил себе участок и дом не достраивал, видимо, не хватило денег. И дальше вот такого вот плана домики идут везде. 1, максимум 2 этажа. Домики старенькие, им, наверное, уже лет по 30, по 40. Вот те дома все потихоньку расстраивают, там кто-то второй этаж достраивает, кто-то какую-то пристроечку делает. Здесь все начиналось с вот этого дома, а после того, как определенное время люди там пожили, они смогли построить себе этот дом. Но и этому дому также уже лет 30 как минимум. Все это выглядит вот так. Я нахожусь сейчас в поселке в 30 километрах от Киева. И вот тут вот где-то вот все вот так. 6-8 соток, очень мало, старенькие заборчики, кто-то больше ухаживает за участком, кто-то меньше. И в принципе и дорожки кладутся, то есть тут комфортно жить. Если вы, конечно, достроите свой дом. Если вам понравился этот ролик, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Впереди еще очень много всего интересного. До новых встреч, пока!